Потихонечку едет. Реально потихонечку. Mitsubishi реально потихонечку едет. Максимум стабильно. Едет спокойно. Здесь, блядь, даже две тачки не помещаются. Узенько. На двух дорожках пишут, Ну, на двух дорожках, все равно, она, блядь, боком помещается там практически. Чего такое? Ты не держись руками, замерзнешь. Она падает вот это, чтобы не упала. Да, и тем более, давай, не надо ее ронять.